Доброго дня, з вами Олександр Янковський та Крим Реалі». Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь: 72 роки з дня депортації кримсько-татарського народу, відзначення на півострові під забороною. Перемогу України на європейському пісенному конкурсі. Чи наблизить вона повернення Криму? Верховна Рада України на підставі закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки прийменувала 70 населених пунктів Кримського півострова. Наприклад, Леніна матиме назву Едікую, Савєцьке Ічки, Красногвардійське курман. Тобто, здебільшого, це повернення історичних назв, які мали населені пункти до 1944 року. Але ця постанова Верховної Ради про перейменування набере чинності лише після деокупації півострова. 72 роки тому, за декілька днів після того, як Крим був звільнений від німецьких загарбників до місцевих жителів, постукалася нова біда постукалася в прямому сенсі у четвертій годині ранку. Війська НКВС почали операцію з примусового виселення всіх осіб кримсько-татарської національності з півострова. Як це відбувалося у 1944 році, та чому зараз кримські татари не можуть вільно відзначати річницю трагедії на історичній батьківщині? В сюжеті наших кореспондентів. У травні 44-го за наказом Сталіна, було депортовано майже 200 тисяч кримських татар. Здебільшого це були жінки, діти та старі люди. Дорогою до місць заслання загинула майже половина з них. Окрім цього, за часів війни та німецької окупації 20 тисяч кримських татар було насильно вивезено до Німеччини. 17 тисяч кримськотатарських юнаків та дівчат були активістами партизанського руху. А 60 тисяч чоловіків та жінок воювали у лавах радянської армії. Третина з них Загинула 127 двадцять сім кримськотатарських сіл було знищено під час війни, із півтори тисяч мечети на півострові збереглося лише 48. Ми все таки прикладаємо свої зусилля, щоб просто врятувати людство, врятувати людство його такій моралі. Щоб людство пам'ятало про все в Україні вже другий рік поспіль пам'ять загиблих вшановують і на державному рівні. А от на своїй батьківщині кримських татар позбавили можливості проводити масові заходи та молитви. Вже два роки ми не можемо відмічати так, як його слідувало би тому что российские власти бояться скопления кримських татар. Но это не значит, что крымские татары, если они не могут собираться, то примирились с оккупацией. Я думаю, у них в душе будет еще больше ярости, еще больше презрения к этим оккупантам, которые так трусливо відказують людям навіть собиратися в день свого національного трауру. Однак, попри заборону російської влади Криму на масові заходи 18 травня, представники корінного народу стихійно збиралися по усіх куточках півострова в своїх містах та селах. Усе це відбувалося під пильним наглядом співробітників російської поліції, ОМОНУ та ФСБ. Головний урок із депортації не винесений. И то, что сейчас происходит в Крыму, и то, что сейчас происходит на востоке Украины, и то, что Украина имеет 2 миллиона внутренне перемещенных лиц, из которых там десятки тысяч, очевидно, из Крыма, это урок того, что мы не выучили исторические уроки. И то, что сейчас крымские татары покидают Крым, и многие, особенно активные люди в общественной жизни, в политической жизни, верующие люди покидают свою родину, это говорит о том, что не общество крымское, можно так говорить, не крымские власти, которые являются там фактической креатурой Кремля, не сам Кремль. Уроки из трагедии 44-го ну, просто не вынесли и зло. Ксажаліні приумножаться. Український історик і журналіст Вахтанг Кіпіані зазначає, допоки суспільство не переосмислить значення цієї трагедії, головні висновки з трагічної історії ні народ, ні влада не зробить. Катерина Мечникова Василь Сірий для Кримреалії. В ефірі програма Кримреалі. Сьогодні ми говоримо про 72 другу річницю депортації кримських татар з півострова. Студія кримський історії Гульнара Бікірова. Доброго дня. Доброго дня. Гульнара, От у різних істориків я зустрічаю різні цифри, скільки ж було депортовано кримських татар: 180, 190 і 210 тисяч. А скільки насправді було примусово виселено з кримського півострова у 1944 році? Ви знаєте, ми здесь должны оперировать все-таки несколькими цифрами. имея в виду ну, такую аксиому, что официальные цифры все равно очевидно занижены. И мы по официальным сведениям, по данным отдела спецпоселения НКВД, мы говорим о том, что в первые годы депортации, 44-45, погибло порядка четверти выселенных крымских татар. То есть где-то 25%. Данные национального движения отличаются. Как возникла ну, вот это, эти данные, да, в середине 60-х годов была проведена, ну, мы называем это самоперепись. У, у, в семьях активистами собирались эти сведения. И согласно этим данным, 46% населения крымских татар из тех, что были депортированы, погибли в местах изгнания. То есть мы говорим сегодня об очень значительной цифре. В любом случае, даже если брать вот эти заниженные официальные данные, я хочу, чтобы все понимали, что э, четверть э, народа, который погиб в результате первых лет, это очень много. Это огромные потери. И это совершенно очевидно, конечно, акт геноцида советского государства в отношении целого народа. А, можем мы сейчас узнать все поименно, всех людей, которые были депортированы тогда из Крыма? Это очень хороший вопрос, потому что мы сегодня, спустя 72 года, до сих пор не имеем на руках карточек спецпереселенцев. Мы не имеем на руках данных о людях, которых депортировали. Хотя они есть. Они есть в закрытых архивах, в ведомственных архивах. Я полагаю, что вот карточки спецпереселенцев находятся сейчас в Узбекистане, в Казахстане, в российских регионах, где находились спецпереселенцы. Ну вот буквально вчера мне прислали ссылку о том, что уже есть списки, уже в городских архивах Тулы нашли списки трудармейцев. Это очень важный документ, потому что, ну пусть даже там речь идет о там трехстах человеках, да. Ну, это очень важный документ. Ну, вот, например, у меня отец был в трудармии э, в Гурьеве, и я до сих пор не могу найти никаких документов о нем. А, ну, вот он умер в начале 90-х, и тогда все архивы были, конечно, закрыты. То есть речь сейчас идет о рассекречивании материалов, которые связаны уже с персональными какими-то данными. Але таких данных их в Украине немае Их в Украине немае, но зато в Украине, и это очень положительный шаг, я хочу это подчеркнуть украинского государства в ноябре 2015 года украинское государство признало депортацию крымских татар актом геноцида и сегодня работает следственная комиссия прокуратуры автономной республики крым она находится в киеве мы ну вот специальная комиссия курултая мы сотрудничаем с ними и ну вот я ну все что я знала об этом все мои размышления я с большим удовольствием ну как бы передала этим людям и уже есть какие-то первые результаты, и я с нетерпением жду, когда ну вот, следственная группа... предоставить нам і який-то нові дан дані. Пані Гурнара, а коли було це виселення 1944 року, таке масово це три дні, да? 18, 19, 20, але потім воно ще тривало, да? вже mm. може не так масово. Під час того виселення, що відбувалося з такими змішаними сім'ями? Якщо, наприклад, була дружина кримська татарка, а чоловік був росіянам, чи навпаки, чи забирали просто чоловіка чи дружину окремо, чи забирали обох? Mm. Мы, конечно, должны представить этот день, раннее утро, когда люди, ну, самые, самое уязвимое для людей время, да, 4 часа утра. Заходят солдаты, ну, буквально врываются, да, ну, вот у меня прям аналогия, да, вот с сегодняшними обысками, да, когда выламывают двери. Заходят солдаты и говорят, вам 15 минут на сборы. И действительно это действительно так, потому что уже по документам просматривается, ну, например, вот по документам судакского региона, которые ну вот сейчас я я ими располагаю, например, войти в дом людей с четырех э, там и собраться им это время с четырех до пяти утра отводилось. Давали на самом деле меньше времени, ну вот представим себе, врываются в дом, в доме находится многодетная семья, как правило, главы семьи не было. Ну, большая часть, естественно, э, такого взрослого мужского населения на фронтах находилась. И э, говорят, 15 минут на сборы. Никто, в общем-то, особенно не спрашивал, кто у тебя муж или кто у тебя жена. И поэтому, конечно, мы, почему мы говорим о тотальной депортации. Но потом уже, в общем, бывали, конечно, такие варианты, когда люди пытались пересмотреть свои дела. Ну, например, если муж был русский, ну, а мне попадались, например, документы, там, муж сотрудник НКВД, жена крымская татарка, то ему удавалось жену, ну, можно сказать, вырвать из мест изгнания. Если муж был крымский татарин, однозначно жена либо отказывалась от него, либо ехала за ним в ссылку. И, э, то есть, мы понимаем, что здесь, даже вот уже на этих случаях, мы видим вот момент вот такой вот трагедии, да, Ну, то сім'ю вже даже разразорване. Скажіть, будь ласка, але це була така. Ну, Крим був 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 дуже багатонаціональний. Як е, ці співробітники НКВС вони могли просто визначити, а хто кримські татарин, а хто, наприклад, там ну не знаю представник іншої національності? Чим вони керувалися? Нет, ну, конечно, когда пришли, ну, мы должны еще сказать, ну, наверное, может быть, не все зрители понимают, да, что это было время, когда Крым освобождался. Крым был оккупирован два с половиной года, и шло освобождение Крыма, но не только от фашистов. Шла массированная зачистка, зачистка, значит, конкретных каких-то личностей, ну, с точки зрения, да, ну. Советских солдат они там сотрудничали с режимом, да? Такие люди действительно отправились там в места там в Гулаг или еще куда-либо, да? По суду, я, кстати, хочу это подчеркнуть, что те люди, которые сотрудничали, там были бургомистрами или кем-то еще, они, в общем-то, отправились там на 25 лет в Якутию, а в отношении а не там они а в Узбекистан, да? Mm -hmm. да. Но почему-то власть решила своим постановлением Государственного комитета обороны. А через там, пару недель еще были постановления по, это по крымским татарам, по грекам, армянам, болгарам, что и эти этносы являются недостаточно советскими, и не место им в Крыму. Вот. И э, вот, собственно, вот такой вот подход впоследствии, конечно, стал такой миной замедленного действия. И я уж не говорю о том, что Крым совершенно опустел, был разрушен. И, э, ну, в общем, мы здесь, конечно, говорим о такой масштабной трагедии. А и... вы сгадали, пани вы вспомнили про той судакский план. Чи той судакский план, видите, в четко прописано, их да, призвища, да. будинок и так далее. Чи... Нет, значит, смотрите, вот, допустим, судакские материалы по судаку, почему mm -hmm. я ими говорю, ну располагая этими материалами, мы можем четко выяснить, например, значит, как действовала власть. По всем деревням было определено точное количество. Населения, ну, условно говоря, 1500 человек там в деревне АСРС, ну, к примеру, Друзья. да. И э, даже домики, куда зайти, на этих картосхемах не было. И устанавливались за несколько дней до депортации, примерно за ну, вот этот документ от 13 мая, то есть это за 5 дней до депортации, э, мы выяснили, то есть солдаты НКВД, а мы это видим уже сегодня, что они составляют списки крымско-татарских семей. Но здесь, правда, надо сказать, что Судакский регион вообще был почти моноэтничным. И когда выселили крымских татар, он вообще практически опустел. Но, тем не менее, вот принцип был такой. По каждой деревне составлялись списки, стояли на этих военных картах домики, куда должны были войти солдаты. То есть это была настоящая, ну они так и пишут в документах, военно-чекистская операция, но правда, на этот раз не против нацистов, а против вот, своих собственных граждан. Пані Гулина, а чему же уже зараз историки сказать, какая ж была такая, знаете, справжняя причина, почему Сталин решил это сделать? Вот парадоксальная вещь, и сегодня очень много версий да, на этот счет, э, ну, вот, функции, скажем так, существующих. Но историки на сегодняшний день, вот из того, что мы знаем, все-таки э, как наиболее авторитетную называют версию о, ну, такую, что Сталин готовился э, к войне с Турцией, и он э, очищал Черноморский регион. Вообще от тех людей, которые, ну, от тех даже этносов, да, которых ну, он считал, опять-таки, недостаточно советскими, какими-то подозрительными. И, э, кроме всего прочего, если мы вспомним да, уже его речь 1945 -го года, а эта тенденция, она началась с конца 30-х. Да, он уже э, ну, вот провел такую некую грань, что вот есть великий русский народ, победитель победитель в войне и все прочее, все прочее, он на него опирался. Ну, кстати, эту же тенденцию мы и сегодня, ну, замечаем, да, например, в Российской Федерации, да, что вот, вот есть великий русский народ, а без украинцев мы бы даже, и, наверное, и победили бы, и, ну, а если посчитать, mm -hmm. да, то кажется, что на самом деле это не совсем так. То есть вот э, тиран, собственно говоря, уже тогда, э, ну, вот, э, поделил, свой народ на хороших uh -huh. и плохих. И эта тенденция со временем возобладала. И в 1945 пятом году уже, если вы вспомните речь Сталина, он уже, первый его тост был за великий русский народ, победитель в войне. Зараз в живых залишилося очень много людей, которые пережили депортацию. И тем дороже есть их свидетельства. Свидетельства людей, которые пережили страшную войну то не менш страшную депортацию. 17 мая с вечера нас ходили, допоздна записывали. По домам ходили, записывали. А 18 уже утром трое солдат постучились в ворота и зашли, дали 15 минут нам. На рассвете в, в, в дверь постучали. Отец встал, открыл дверь. Когда он открыл дверь, у двери стояло трое солдат с автоматами в руке. И они нам объявили, вы предатели, выселяетесь из Крыма, вам дается 15 минут, быстро соберите. И вот когда мы отъезжали, уже рассвело. Было время доить коров. И, знаете, в это время такая паника в селе э, началась. Коровы мычали, э, собаки лаяли, кошки мяукали. Ну, ну, страшный звон, страшный стон стоял в селе. Мы жили в деревне Караис. Ялтинский район, деревня Караис. У нас было шестеро детей. И вот ночью, когда пришли, стали дверь стучать, папа встал, подошел к дверью, а там стеклянная дверь у нас был. Папа увидел их, солдат, и ла... э, солдат видел, и они винтовки <говорит> так держат. Открыл дверь, на папа... а папу так винтовку взяли, вот сюда вот так вот хуй, держат. Он бы бег... и мама выскочила скорее. С... что все, че? начала трясти, она больная была у нас, сердечница, давление у мамы всегда было. Они, собирайтесь, и вы продажники. Один из солдатов, это вот это слово он сказал те двое молчали, и начальник молчит. А один говорит, вы предатели, вы продали Крым. Я же говорю, взяла только хуран, подмышечку вот так взяла за цыпленку, за ручку, 3, ей пять лет было. И мне говорит, держи. Поезд вот ехали балам, ну, очень тяжело было, очень. Я, я, же говорю, воды и то нам не давали. Вот как поезд остановится, люди бедные все, у кого какой хазанчик, что там что-то бегут, где-то что-то водички, вот паровоз дал, взять эту водичку попить. В Україні 18 травня відзначається як День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Але масова депортація тривала три дні, а потім до місць депортації були доправлені і всі ті, хто повертався з фронту. Так пан Сталін віддячив їм за перемогу у тій страшній війні. І про це ми мусимо пам'ятати, щоб це не повторилося ніколи знову. Ну а далі, в нашій програмі, ви дізнаєтеся. за кого вболівали в Криму на пісенному конкурсі Євробачення 2016. Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми за хвилину. Ви дивитесь Крим Релія 1944. Так називається пісня, з якої представниця України співачка Джамала перемогла на конкурсі Євробачення 2016. Вперше декілька мільйонів людей почули пісню кримсько-татарською мовою. Там, може, вперше, завдяки Джамалі, дізналися про біль та трагедію кримськотатарського народу. Як перемагала Джамала в сюжеті наших кореспондентів. Я восторгаюсь этой песней как музыкант, не просто как сестра, потому что она вложила в нее э, историю всего народа. Вот в эти три минуты э, она смогла донести до людей этот, эту боль. Я б побачила результати голосування. Не ті люди, котрі сиділи і котрі приїхали, прийшли в цю залу для того, аби побачити спецефекти. Як я кажу, це був конкурс від «Джейнгу». Там лазарів десь лазить там, так, по, цим, по цих віртуальних сходах. Вот. Тобто голосували люди все одно, думаючи, серцем, я вважаю. У мене, так, да, необичний факт. Да, ну, э, Ми перед этим зробили його і привезли. Вот, смотрите. 1944 говорить само за себе. И... Хоча в цій пісні вона не содержит такого політичного аспекту, там нікого не обміняють, просто говорить о человеческой драме, щоб це більше ніколи не повторялось. Це напоминание миру о том, що произошло. Після чуттєвого виступу приголомшливої перемоги відбулися не менш емоційні події. На прес-конференції Переможця Євробачення Євробачення-2016» лунали запитання про батьківщину Джамали і про її прабабуцю. Я б взагалі не хотіла, щоб це було. Ну щоб це, це, це трапилось нею, це, це, це жах, і і навіть щоб я щоб не було навіть можливо цієї пісні, так було б не мабуть навіть краще. Наступного дня переможниця співочого конкурсу повернулася до Києва. Джамала зізналася, що не очікувала такої гарячої зустрічі. Це частіше російські видання публікують матеріали, які дискредитують батьків і саму переможницю цьогорічного Євробачення. Я тільки хочу пожелати всім росіянам, і хто це вот вот такое все говорить, не треба завідувати, треба навчитися радуватися, радуватися всьому, і тоді ми будемо завжди жити дружно, мирно і добре. Днями у Києві президент країни Петро Порошенко присвоїв співачці звання народної артистки України. Олександра Мельникова, Станіслав Юченко, Стокгольм, Швеція. Реакція представників так званої кримської влади на перемогу Джамали була дуже різною. Спочатку роздратування та неприхована злість, а потім вітання та навіть пропозиція повернутися до окупованого Криму. А за кого вболівали кримчани та як поставилися до перемоги Джамали? Ми запитали самих мешканців півострова. Ну, в принципе, я ее так не слушаю, но, в принципе, мне как бы все равно, кто победил. Для меня лично гордость за народ. За весь народ не могу сказать. Конечно, да. Очень радовалась. Я очень рада за нее. Ну, самая, наверное, самая крутая наша гордость. Гордость крымско-татарского народа. Мы смотрели на мне, мы за Лазарева болели. Как любой крымский татарин, все мы наблюдали. За происходящим в этот день очень сильно болели, естественно, переживали. Очень хотелось бы, чтобы она победила и она это сделала. Я думаю, что для каждого крымского татарина это, во-первых, очень приятно. Это как праздник для каждого в доме, в каждой крымско-татарской семье. Ну, если честно, то как-то 50 на 50 была рада. Но так как мы столько лет прожили в той стране. Вот. Ну а за Сережу было немножко обидно потому что я до последнего сидела уже, ночь была, спать хотела, но я сидела, блин, он еще последний остался без баллов, вот, потом как объявили, он третье место занял, но все равно достойно третье место. Да я и так знал, что она победит политика. Юрини не может выиграть Россию, потому что во всем виновата политика. Они не могут этого позволить, хотя он должен был занять первое место. Она заявила, наверное, о всей, всему миру, о нашей проблеме, о которой... Не каждый может сказать, а если и скажут, то не каждый услышит. А ее, я надеюсь, услышат. Победа была замечательная, она отлично выступила. Очень понравилось ее выступление, мы очень гордимся это за всю историю. Первый раз не каждая нация может похвастаться тем, что ее представительница выступила на таком большом замечательном конкурсе. Мы победили, ура! Ну, в принципе, я ее так не слушаю, но, в принципе, мне как бы все равно, кто победил. Молодец она, умничка. А на сьогодні це все хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалі, спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Релі. До нових реальних зустрічей.